Всем привет! Мы начинаем свой репортаж. Сегодня я вместе с сыном отправляюсь в путешествие в глубокий лес к муравьиной куче. Это будет очень длинное путешествие, поэтому я буду периодически становить камеру и рассказывать вам, что же происходит. Как вы думаете, что мы встретим впереди? Будет ли труден наш путь? И сколько по времени мы потратим? Ну что, пока мы идем по самой светлой части леса. Здесь кто-то набросал соломы на нашем пути. Идти довольно мягко, приятно. Вот так вот выглядит лес после того, как его поел короед и прошлись злые лесорубы. Ну вот, чуть попозже покажу вам, что же ждет нас в конце этого светлого кусочка леса. Мы заблудились, прошли 10 минут и уже смотрите, какой за мной трэш. Послушайте, это последнее красивое пение птиц. Потом нас ждет страшное и опасное приключение. Уже что-то скрипит сбоку. Слышите? Если двигаться тихо, то нас не заметят. Нам пора бежать. Друзья, посмотрите, какой странный папоротник. Я никогда не видела такого длинного папоротника. Возможно, мы уже проникли в ту часть, где живут динозавры, до сих пор существуют. Вы только посмотрите. Да, сегодня, кстати, хорошая сухая погода. Очень много людей в лесу, но, несмотря на это, мы надеемся встретить ту самую муравьиную королевскую кучу и показать, с какими опасностями мы можем столкнуться. Друзья, мы дошли до очень странного места. Объясню сейчас почему. Дело в том, что в прошлый раз, когда мы подходили к перекрестку, было все в лужах, и мы примерно запомнили, какая лужа ведет куда. Сейчас абсолютная сухота, и мы, честное слово, не помним, куда нам идти. Поэтому нам придется гадать. Давайте-ка подумаем. Налево, направо или прямо? Кажется, мы в прошлый раз ходили то ли прямо, то ли направо. Придется голосовать. Ты как думаешь, куда мы пойдем? Ага, ну окей. Мы сейчас пойдем в неизвестном направлении и посмотрим, встретим ли мы муравьиную кучу или нет. Вроде бы тихое и мирное место, но здесь так шумит ветер, что становится страшно, потому что дальше нас ждет очень опасное место, где мы в прошлый раз чуть не погибли. Знаешь, эти твои муравьи очень напоминают как историю в Гарри Поттере. Какую? Когда Гарри с ребятами пошли в темный лес, и там была целая тропа из этих, ну не муравьев, а больше пауков. И вот при помощи них они забрели в логово царского паука, если так говорить. Но мы также идем к царской куче этих муравьев. Ну, ты в принципе прав. Блин, мне уже страшно. Как ты думаешь, за сколько мы дойдем? Без понятия. Вот что, наверное. Я ставлю, что мы дойдем за минут 20. Давай поспорим. Я спорить не буду. Ну, хорошо. Пока, вот честно, я не понимаю, куда мы идем. Но ради вас, дорогие мои зрители, мы решили поспорить. Сын говорит, что 30 минут, я говорю, что 20. Ну, посмотрим. Хорошая мысль пришла сейчас. Мы не понимаем, откуда уходят люди с противоположной стороны леса. Почему они в большом количестве прут по лужам, по грязи? Вот смотрите, впереди, между прочим, болото. И вот честно, мы даже не знаем, сможем ли мы пройти
Вот я вам сейчас покажу. Здесь раньше была хорошая дорожка. Теперь что нас ждет? Нас ждет куча грязи, лужа. Мы как, пойдем с тобой в обход? Вот честно, мы лучше пойдем в обход, потому что здесь такое творится. Нет, самое удивительное было, когда пришла коляска с той стороны, где нельзя было пройти даже человеку. Да, нас же обманул общий вид семьи, которая чистенькая пришла с левой стороны от перекрестка. Мы поехали на велосипедах в ту сторону и попали в такую грязюку, в такие проблемы. Там человек и не пройдет нормально. Я не знаю, как они там прошли, чистенькие, невредимые. Что за секрет, не понимаю. Вот посмотрите. Что? Ты побеспокоила муравей. Ого. Ого, какие крупные, офигеть. Кажется, мы на верном пути. Ого. Может, не надо их беспокоить? Смотри, что они злые. Мама, Мия, пошли Они отсюда огромные. скорей. А вот это вот наш путь через болото. Нет, еще. Погоди, а у тебя палка есть, да, с собой? И мы сможем щупать, что перед нами, и пройдем сквозь опасности. Честно, я вот... Весело будет, если они пройдут к земле. Я вообще не понимаю, как мы пройдем. Что нас ждет, что делать. Тут впереди река, вот где проход, вообще не понимаю. Что вообще делать? Муравьев тут. Самый важный факт приключения именно в том, что чем ближе вы к куче, тем больше муравьев по земле. Ну пошли, вот кажется, здесь можно пройти, только давай измерять палочкой уровень. Тут, в принципе, Земля. ну кажется, здесь уже подсохло. Пошли вперед. Только ты периодически все-таки проверяй уровень, чтобы мы с тобой, не дай бог, в это болотище не попали. Ну как откуда? Смотри. Вон там вода, между прочим. Вот речка. Ой. Это бывший бочек, что ли? В общем, вот такие вот непростые у нас приключения. А вот она, та самая дорога. Изумительная дорога, по которой нельзя пока пройти. Это такое болото, что даже несмотря на то, что у нас есть резиновые сапоги, мы туда не решаемся пойти, потому что неизвестно, какая глубина у этого всего. Слушайте, а мы уже что-то обнаружили. Это, конечно, не самая королевская куча. Мы слышали, что тут есть гораздо больше по размеру. Но уже посмотрите, какая гигантская муравьиная кученция. Что? Вот сюда, посмотри. Не хочу. Нет, я не пойду. Я боюсь. Ого, вы посмотрите. Не хочу я смотреть под ноги. Вы только посмотрите. И каждый из них что-то делает. Вот что-то, кто-то тащит соломинку, кто-то охраняет эту кучу. Ой, по тебе уже муравьи. Спасибо. В общем, Смотри мы вниз. пошли. Смотри мне, просто Мама смотри вниз. Мия! Нет, пошли скорее отсюда. Побежали. Ох. Вы поняли? А мы еще не встретили ту самую огромную кучу, которую нам пообещали встретить. В общем, впереди еще приключения ого-го. И вот снова на нашем пути встречается огромная разлившаяся река. Как идти по этой грязюке? Сейчас будем искать. Тут столько шумов непонятных. Вроде бы светлый лес, красиво все, но уже на нашем пути попалось несколько огромных куч муравьиных. Вы видели, да, какого они роста? И мы продвигаемся вперед. Дорога опасная. Вот, посмотрите. Вот и как нам идти? Налево. Там не пройти, там Ты посмотри, там заболоченная местность. Вперед. Вот и люди оттуда как-то идут. Сейчас будем искать обходной путь. Ну вот, может быть, сбоку как-то пройти. Посмотри-ка, какая тут симпатичная дорожка. Я бы не советовал по ней. Ну, ты Ну, думаешь, хоть и сухо, но нет. мы не пройдем? Нет. Да ладно.
вот что делать, что делать? Может, все-таки рискнем и пройдем по этой опасной дорожке? Ну хорошо. Или давай, знаешь как, Вот смотри, на обратном пути попробуем. Может быть, с обратной стороны будет проще разобраться, что там. Честно, очень меня это пугает. Не знаю. Ну ладно, это пойдем вперед. земля, мне Ну что, мы решили перейти это болото. Вот давай, иди вперед. Аккуратненько кликай впереди себя палкой. Тут уже не пройти. Ты думаешь? Но у меня палка сквозь землю идет. Ну погоди, ну как-то же тут прошли. А, ну да, я вижу, вон лужа. Вон. Так, ну пошли тогда в обход. Мгм. Пойдем. Я не знаю, где там обход. Это какой-то трэш. Так. Всё? Кстати, здесь полно черники. Можно будет сюда прийти чуть попозже и пособирать. Вот, смотрите. Ага, черника. Круто. Но я, кстати, вам это местечко не скажу. Это наша тайна. А то сейчас все попрутся в лес за нашей черникой. Так. О, посмотрите, смотрите. Смотрите, смотрите, сколько здесь много черники. А? Запомнили, куда мы шли? Что, еще одно местечко? Ну вот я даже не знаю. Тут люди вроде бы ходили. Можно ли тут ходить, непонятно. Кажется, это то самое место, где мы в прошлый раз пытались перейти. Нормально. Учти, если мы с тобой Ой, потонем, домой можно не возвращаться. Если что? Я еще снимаю. Ну, О, конечно. боже. Как хорошо, что было немножко сухо. И вот это все чуток подсохло. Слышите, какой чваканье под ногами. Шикарнейший просто. Вот, хорошо, перешли. Так, Вот тут. где куча? Вон. Да ты что? Неужели мы до нее дошли? Слушайте, как круто! А ты можешь встать рядом с ней, чтобы показать ее реальный размер? Ну, пожалуйста, посмотри, какая огромная. О, боже. Смотри на землю. Можешь даже с палочкой встать. Я просто хочу для сравнения. Вау. Ура, друзья, слушайте, мы ее нашли. Мы так шли долго. Через такие препятствия, что просто... Это просто невероятная куча. Я пойду тут. Мы сделали это здорово. Осталось теперь только отсюда выбраться. И, кстати, сколько времени мы потратили на то, чтобы дойти? 40 минут. Я проиграла. Смотрите, какая красота. И тут столько комаров и столько муравьев, что просто ужас. А еще черники. Круто. Слабо вам найти такую же королевскую кучу и показать об этом в съемке. Вот мы вышли на дорогу с другой стороны. Посмотрите, как это выглядит шикарно. Вот такая вот лужа. Там впереди, оттуда мы пришли. Сейчас мы пробуем еще побродить по этому шикарному месту. Надеемся, что еще что-нибудь встретим интересненькое. Вот. Так мы проводим обычные летние деньки. Мы путешествуем, находим какие-то интересные места, изучаем природу, фотографируемся. Вот посмотрите, тут не так-то просто идти. В общем, как в мультике про Финиса и Ферба. Чем мы займемся сегодня? Каждый день у нас проходит очень активно. И, между прочим, это очень полезно для здоровья. Каждый день ходить пешком или ездить на велосипеде по пересеченной местности, это такой дает заряд энергии, такую прям мощь и силу, что я просто советую вам всем обязательно воспользоваться каким-то выходным, отправиться в лес или отправиться в горы на велике или пешком и пройти определенный километраж. Вот мы поставили цель пройти 7000 километров. Хотя, представляете, вот мы шли по этому лесу, он довольно большой, объемный, но мы прошли всего 4000 километров. Я была в шоке. Я думаю, мы гораздо больше потратили времени. Что мы потратили гораздо больше времени и сил
но это так. Вот. Наверное, мы просто очень быстро ходим. Несмотря на то, что мы эту местность практически не знаем. То есть вот этот лес мне неизвестен. Мы идем на ощупь. Вот сейчас выйдем на какую-то поляну неизвестную. Раньше там было огромное кукурузное поле, но это какое-то... Это что-то не то. Что-то потрясающее, фантастическое. Ладно, заканчиваю свой репортаж. У меня получился больше, чем 7 минут. Я всех люблю. Пока. Обязательно ведите спортивный образ жизни. Я вас призываю. Вот. И давайте мериться фотами, видео. У кого как получается гулять. Сколько километров вы проходите. Что вы делаете, что видите и что ощущаете. Все, всем пока.